Скажу сейчас непопулярное среди мужчин мнение, но считаю его абсолютно справедливым. Если твоя женщина ходит на работу, то в вашем доме не должно быть понятия мужские и женские обязанности. Абсолютно все домашние заботы вы распределяете между собой. Дети, готовка, уборка, уроки и так далее. Это, как сейчас говорят, базовый минимум. Потому что таким образом вы делаете хотя бы столько же, сколько делает ваша женщина. Вы можете мне начать сейчас приводить в пример тяжелый труд шахтеров, но давайте честно, большинство из вас не шахтеры. Иначе получается, что ваша женщина с одной работы идет на другую работу. Если вы в этот момент отлеживаете яйца перед телеком, то отдайте их ей. Вам они уже не нужны.